Я сейчас на рыбалке на море с другом. Саня, поздоровайся. Сань, поздоровайся. Я на спинку, на зимнюю удочку. И в общем, что клюет? Вот друг поймал. Где ты, падла? Стой. Да сейчас. Подожди. Так, вот такую эту. Кнута. И сейчас я покажу, что я поймал. Ай, блин, у кого? А я вот такую зеленуху. Сейчас будем дальше ждать улов.